есть у меня и другие овцы, которые не сего двора, и тех надлежит мне привесть, и они услышат голос мой, и будут одно стадо и один пастырь. Меня зовут Рувим Волошин, я из России, заместитель председателя Российского Союза, отвечаю за грешников России. Спасибо. Мне уже больше нечего говорить после вас. <свят> Петр Пасека, город Самара, Россия. Вот миссионерское служение несу 14 лет в России, родом с Украины, город Винница. Вот руководитель миссионерского отдела в ассоциации миссионерской церкви евангельских христиан. Это небольшой союз на Поволжье. Я об этом немножко больше расскажу во второй половине дня. Мое имя Виктор, Курская область. Я отвечаю за миссию в этой области. Также несу служение миссионера, так сказать, практикующего среди русского населения и цыганского населения. Меня зовут Карен, я пастор церкви. Родился в Армении, живу в Татарстане, сейчас нахожусь в Украине. Валерий Морозов, миссия переводчика Библии Виклев, трудимся для того, чтобы подготавливать и посылать миссионеров до края земли. Приветствую. Меня зовут Алена Юркова. Я из маленького города во Владимирской области, это тоже Россия. И я как раз вот являюсь миссионером миссии переводчиков Библии, тружусь на Кавказе и буду сегодня тоже вам рассказывать об этом. 27 лет прожил в Днепропетровске, прошел от 12 лет принял Господа, прошел от проповедника, лидера молодежи, и потом уехал на крайний север, и за меня забыли, 13 лет там прожил. Потом вспомнили, сейчас я в городе Ярославле тружусь, это опять же Россия, приглашаю к нам. Это не Колыма, но тоже холодно. Щиро витаю вас, люби братья и сестры. Я ридный ваш, скажем так. Але на даний час проживаю там в Росії вже 22 роки. Як бачите, рідну неньку не зраджую. <клес> <клес> ну так доля склалася, що колись я вірю, що Господь мене туди закинув. Ми думали, що поїдемо на рік на два. Трошки попроповідуємо Євангеліє, повернемося назад додому. Але бачите, я вже там постарів, полисів, дітей народив, виростив, поженив і, не знаючи, колись вернуся на Україну. Але сьогодні у вас в гостях для того, щоб кликати нових місіонерів, українців, хлопців та дівчат до служіння туди, до Росії. дасть, познайомимось, побалакаємо і ближче з вами. Будемо раді бачити вас на наших полях. Мене звати Олександр Мандюк, маю трьох дівчат, три дочки. І дружина моя теж з України. Несу зараз там регіональне служіння в Татарстані. Дякую. Привіт, друзі! Мене звуть Женя. Ми в місті з сім'єю на протягом року служили Богу в такій країні, як Папуа, Нова Гвінея. Друзі, я дуже радий бути в місті з вами сьогодні, тому що я вірю, що ми тут не просто так. І знаєте, що я хочу сказати? Богу надаєлі конференція. Знаете, какие конференции? Когда мы сидим здесь два дня, слушаем о том, что Бог делает в этом мире, и потом приезжаем к себе домой и ничего не делаем. Бог сегодня ищет людей, которые будут открыты для того, чтобы пойти. Вы как хотите, а я и дом мой будем служить Господу. Вы можете делать все, что хотите, но я сегодня принял решение, чтобы служить Богу. Вы можете видеть, это моя семья. Я очень благодарен Богу за свою семью. Потому что если бы у меня не было такой прекрасной жены, и таких прекрасных детей, сейчас у нас уже двое детей, я бы даже не знаю, как бы я мог быть миссионером. Да, каждая страна, Украина отдельно может служить Богу хорошо, и Россия может служить отдельно хорошо, но если они объединятся, у них великое вознаграждение. Я это назову взаимообогащающим отношениям. Взаимообогащающим не в том смысле, что если я с тобой буду общаться, я обогатею. А в том смысле, что если мы вместе объединимся и сделаем одно целое, мы сделаем больше, чем если мы сделали бы это отдельно. В русской речи есть такой термин, она, видно, не русское слово все-таки, синедрия или сине, синергия, я не знаю, как? Синергия, да? Если кто-то не знает, просто объясню. То есть я и еще кто-то со мной, мы отдельно поднимем по 10 килограмм, больше не сможем. И получается, если мы вместе бы подняли, мы должны были поднять 20. Но нет, мы поднимаем 25.